Всем привет, с вами Кекс ТВ и Кобидок. Сегодня мы снова пошли с костром, но уже получше, я это засниму. Вот у нас вот такой вот шалашик здесь. Вот он такой вот там огончик, пойдемте посмотрим. Вот такая вот прикольная башенка у нас. Пусть горит. Короче, разожгли мы его очень Покажи быстро. нашу базу. Ну, но все-таки пришлось потрудиться. Да. Короче, вот это вот мы построили недавно, короче. Гипнотизирует, да. А, кстати, мы там прячем наши запасы. Да, вот наши О, запасы. кстати, мы забыли про них-то. Вот наши запасы. Мы забыли вот про эти палки. Ай. Вот тут еще мы будем летом перекинуть все село там. Блин. Вот так вот никак. Это вот так вот. Нет. Это лучше вот так вот. О. У нас, короче, здесь мешок сена. Пойду его положу в базу. Вот так вот. И еще мешок там, где совсем капельку розжига осталось. И 2 доски тоже пойду в базу положу. Кстати, скажи им то, что мы еще немного и розжига использовали. Да, кстати, мы использовали немного розжига, но у меня там еще немного осталось. Меньше А ты половины. выложил видео там, где мы жгли сено на льду? Нет, не успел. Позырься. А здесь стало поглубже, и вода появилась. Здесь мы обламывали ветки для того, чтобы построить базу. Да. Блин, капец. Вообще вот это вообще? Ну, вообще, да, им видно. Пропало. Да нет, нет, там она есть. Сейчас там все разгорится. Короче, это такой блок у нас. Ну вот это вот. Зона у нас получается. Сейчас. Короче, когда увидим что-то интересное, буквально. Ну, слушай, а давай мы проведем экскурсию вот тут вот по лесу. Я тогда пойду проведу. Ну что, ребята, вы со мной? Погнали. Кстати, вот, короче, дерево. И тут вот проволока. Вот, видите, колючая проволока, это она. Сейчас. И вот здесь вот она выходит. Видите? Я погнал. Короче, много времени прошло. Кстати, я тут чайник нашел. Ой, ведро. Прям. Вот оно. Я, короче, много-много-много. Веточка сломана. Вот такой вот у нас. Я иду по питанию. Вот это вот нас. А вы знаете, а вы знаете, Видео, но я хочу вам показать, где я, короче, грохну. а вы знаете, чем отличается наш интернет? Или вот шутка. Так, усталость и вялость тебя донимают, занятия спортом не вдохновляя. 3 минерала, 9 витаминов, кузинку 10, экстракт гуарана. Заряд бодрости и свежести держи. Винит Energy. Вот и дословно. Вау! Иди сюда! Оба! Алла! Я все подку. Вот так! Я там веток добавил. Пузырь. Сейчас. Да, я все это снимаю еще пока. Давайте. Сейчас я заберусь на дерево, но это видео, наверное, видели. Но я еще раз это засниму. Все, в общем, он мне подал телек. Опа. Блять.
может быть, оставлю в комментах. Ой, в описании точно. Вау! Прикольный вид. Вот подо мной костер наш. Вот Федя, шалаш, куртка. Русские пацаны отдыхают. Этот полез, короче. Ничего страшного. Фига. Здесь просто такой вид прикольный. Воу! Погнали вниз. Ну, погнали. Иди. Короче, я пока что вот на такую небольшую высоту забрался. Дай мне снять кадр. Дебил. Сейчас. Мне надо слезть. Можешь подержать камеру? А я ее не остановил, чувак. Так что она снимает. Вот, поздоровайтесь. Держи. Воу! Я сюда полезу, короче. Блин. Все, вот я спустился. Офигеть. Наш костерчик. Все норм. Да все, ну ладно, чуть просто не упал с дерева. Ну это вообще мелочи. Сейчас пойдемте сломаем эту ветку. Сейчас. У нас специальное место здесь есть. Все, супер. Погнали. Еще вот это вот возьмем. Мы сейчас все это сожгем. Хотя мы тут мы тут, короче, на целый день. Да нет, ты чё? Это сейчас скажи, это 1,80 м. Я эту высоту шестом прыгал, я ее запомнил. Или 2 метра. Так, это палка мокрая. Ну что ж, я к вам вернусь, когда будем... Все, так, у нас пропал огонь, мне пришло... Я сейчас буду... Вон у нас рожи. Вот он, тут совсем капельку осталось. Но это... Вот сейчас мы сюда будем пить. Давай, дай мне. Окей, только ну немного. Давай. И вот сюда, вот сюда. Ты куда-то? О, нет! Я же сказал немного. Охренеть! Вы видали это? Это капец был. Короче, сейчас я буду чистить свой телефон от моих видосов. И, короче, вернусь. Этот, короче, два раза чуть не ёбнулся с дерева. Я еще хочу жрать. Давайте сено подложим. Давайте подложим сено. Сейчас. Вот сюда. Вот. Так, вот. Все, погнали в сторонку. Вау. Блин, я немного не туда подложил. Сейчас подложу туда, куда надо. Сейчас я его подложу туда, куда надо. А то я тупанул тогда. О, все. Я их подложил в нормальное место, и вот там сейчас... Охренеть, у меня 68 видео. Нихуя себе! Блять. Вот так вот. Фу. Ну, вы знаете, я же к вам вернусь. Короче, я тут придумал одну фигню, он за мной повторил. Давай, качайся. А, нет, стой. Бубни. Что? Помнишь рекламу? Бубни. Нет. Качайся. Мотайся. Про новую йоту вроде. Это что-то такое. Йота. Вот смотри. Сейчас. Давай, сними меня. На. Ай, блин. Бубни. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ой, наша шоколад там стоит, кстати. И чё? Бубни. Качайся. Слышь, а почему у тебя рамки тут? Где? Ну, вот тут рамки у тебя. А, это настройки. Там это дополнительное действие. Зачем ты так сделал? А так и было.
Это не мешает. Это мешает. Когда смотришь, то рамки большие. Дайте смотрите, у нас уже практически все сгорело. Но мы еще вторую часть будем делать. Короче, я пошел вам покажу на туалет. Я пойду по большому. Так, пойдемте. Здесь мы проходим. Ветки. Твою мать. Заодно, когда идешь срать, можно попаркурить немного. Смотрите, становимся сюда и сым туда. А тут там толчок будет. Подождите. Я хотела же размыть. Надеюсь, она не обломается. Вот это? Да, на которой ты стоишь. Чувак, я туда ссал. Блядь. Я, кстати, тоже туда сам. Ебать. Офигеть. Ну, сейчас они уже догорят. К нам, кстати, еще один придет. Может, заснимем вторую часть еще. Да, может быть завтра. Не сегодня. Сегодня еще. А